Здравствуйте, дамы и господа. Вот и закончился монтаж нашего замечательного камина от компании «Партия тепла». Все сделано оперативно. Буквально за 3 дня мы получили такой клевый камин. Надеюсь, будем топить и радоваться. И все сделано оперативно. Ребята все материалы все заказали, привезли, все смонтировали. Спасибо Антону, спасибо его помощнику, спасибо Максиму. В общем, советую обращаться в данную компанию. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Спасибо.